Здравствуйте! С вами рейтинг букмекеров и ваш постоянный эксперт Максим Калинченко. Лига Европы уже практически вступила в свою финальную стадию. Осталось буквально два шага. Один из этих шагов постараемся сегодня спрогнозировать. Речь идет о матче между Севильей и Донецким Шахтером. Первый матч, как вы знаете, закончился 2-2 абсолютно равная борьба, абсолютно равная игра была. В первом тайме предпочтительнее были горняки, во втором тайме Севилья перехватила инициативу и, наверное, заслуженно сравняла счет. Что ждать от, этой, от этого противостояния во втором матче? Я признаюсь, думал, что первая игра будет менее открытая. Ошибся, в общем-то, но ни чуточки не жалею, потому что игра получилась действительно живая, действительно интересная. И мы все вправе, в общем-то, ждать от второй игры тоже не менее яркого спектакля. Ну, может получиться и так, что спектакля и не получится. Но хочется верить, что футбол все-таки будет интересен. И интересно будет его смотреть. И мне интересно сейчас предугадать, как этот матч будет развиваться. <coughs> это, в общем-то, задание не из легких. Шахтер в этом сезоне так же, как и Севилья. Но Севилья всегда, в принципе, заточена под эту Лигу Европы. А Шахтер в этом сезоне намерен как можно дальше пройти в этом турнире, и у него это получается, в общем-то, и где-то жребий благосклонен, где-то горняки, конечно, показывают очень хороший футбол, в общем-то, не, буду умолять достоинство Сейчас досталось в сопернике Севиля, которая уже несколько раз выигрывала этот турнир за последние годы, и, в общем-то, готова переписать там все рекорды Лиги Европы. Шахтеру есть, что противопоставить Севилье. Шахтер, наверное, лебединная песня для для Мирчи Луческу, вернее, это Лига Европы. Лебединная песня для Мирчи Луческу в Шахтере и, скорее всего, для нескольких бразильцев. Так же самое. Это будет, наверное, последний сезон. Я так думаю. И поэтому они все силы отдадут для того, чтобы попасть в финал, как минимум. Поэтому, думаю, игра будет открытая, вторая игра. И те, и другие будут стараться забить гол. Хочу ошибиться, но в этот раз я все-таки поставлю, сразу плавно перейду к прогнозу, поставлю на победу Севильи в этом матче. Не на сухую, думаю, что и те, и те забьют, но выиграет Севилья. Опять же, хочу ошибиться, очень буду болеть за шахтер, держать там пальцы, дули, не знаю, кто что держит. Я тоже, наверное, ничего не буду держать, но болеть буду. Поэтому сразу коротко о прогнозе. Мой прогноз – обе команды забьют и победа Севильи в основное время. За 7 все. Болеем кто за что, кто за кого, вернее. Я буду болеть за Шахтер. В общем-то, посмотрим с вами был Рейтинг Букмекеров и Максим Каличенко. До свидания.